Михаил Жванецкий, отрывок из монолога «Спасибо». Да-да, именно, за все нужно сказать спасибо. Слава Богу, пообедал, слава Богу, поспал, проснулся, спасибо, заснул, благодарю. Слава Богу, одетый на ногах, спасибо, штаны. На голове большое спасибо, шляпа. И не надо роптать, критиковать, подсмеиваться. Эти облезлые роптуны только портят. Сидишь, слушаешь, дрожишь, как он не боится. Что ж, все боятся, он один не боится. Боится, наверное. Еще больше, но не может. В душе у него свирестит и произрастает. Вздутие живота от мыслей. Я считаю, раз лучше, чем было. Молчи, чтоб не сглазить. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Что толку вперед смотреть, когда я все под сзади? Я же все помню. Вначале соли не было, потом мыла не было, потом дяди не было, потом тети не было. Сейчас все они есть. Так что мне и детям вашим на веки веков спасибо, аминь. Никакой инициативы. Глаза в землю и вдоль стены. Лифтом вжик в кровать, шасть пледом швырк и сидишь в пледу. И никакой выдумки. Ты придумаешь, ты же и будешь делать, тебя же и накажут. Что плохо сделал? Спасибо за то, что живу, что существую. Ура, что проснулся, виват, что поел. Никаких разносолов, салатов, соусов не хочу привыкать. За кефир отдельное спасибо всем.